Рион Сана – ученица четвертого класса. Несмотря на юный возраст, девочка всерьез заинтересовалась Кореей. Она увлеченно читает книги об этой азиатской стране, учит ее язык и при помощи корейских студентов разучивает корейские песни. Песни мы учили на уроках, но это были не обычные занятия, а очень веселые. Да и сами песни очень интересные. Программа волонтеров включает занятия корейским языком, музыкой, физкультурой и изобразительным искусством. Но кроме образовательной части, корейские студенты оказывают помощь детям, попавшим в трудной жизненной ситуации. Такие проекты корейской стороной организуются ежегодно в разные страны мира. Чирук, как опытный волонтер, с гуманитарной миссией уже побывала в Малайзии и Непале. Когда я впервые приехала в улан мне показалось, что это город, где живет очень много людей. В рамках нашей программы мы побывали в детском лагере Муруду в Бенгуле. Показали детям корейские национальные танцы. Представление было просто прекрасно. Ребята стали вместе с нами петь и плясать. В таких ситуациях даже не важно знание языка, объединяет искусство и дружба. Сейчас программы обучения охвачены в общей сложности 50 монгольских детей. Помимо ребят из малообеспеченных семей, в группу входят ученики 23-й школы, профилирующиеся на изучении корейского языка. 30 волонтеров из Кореи побывали в детском лагере Dream. Там студенты занимались ремонтными работами. Молодые люди также посетили дом престарелых и помогли медперсоналу в уходе за пожилыми одинокими людьми. Delger Suren at Kanbat, aist Mongolia.